И знаете, когда нас эвакуировали, это, во-первых, вся эвакуация, она происходила под обстрелом. И когда нас посадили в МТЛБ, есть такая машина, и нас 4 километра везли по полю. И, и все это время просто были выстрелы и снаряды, просто они взрывались рядом, и ни один снаряд не попадал. То есть и это было побуждение ребят, чтобы мы, чтобы ну чтобы молиться, ну реально. И знаете, на самом-то деле ни один снаряд не попал в, э, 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 на протяжении того времени, которое мы ехали. Вообще, то есть и на самом деле это тоже было чудо, знаете. И командир сказал: я не знаю, но я когда, когда я приеду в свой город, я обязательно начну ходить в церковь.